Я закончу проповедь, которую я когда-то начал, на тему «Бог чтит своих помазанников». Бог чтит своих помазанников. Первая книга, вернее, не первая книга, это Исход, 3 глава. Исход, 3 глава, 10 по 12 стихи. Исход 3, 10 по 12 стихи. Иисус, Бог чтит своих помазанников. Я читаю 10 стиха по 12 стихи. Вы здесь со мной, нет? Итак, Бог явился Моисею и говорит ему: итак, пойди, я пошлю тебя к фараону и выведи из Египта народ мой, сынов Израилевых. Моисей сказал Богу: кто я, чтобы мне идти к фараону и вывести из Египта сынов Израилевых? И сказал Бог: я буду с тобой, и вот тебе знамение, что я послал тебя. Когда ты выведешь народ из Египта, вы совершите служение Богу на этой горе. Бог явился Моисею и сказал ему: Моисей, я видел нужды, проблемы, беды, слезы моего народа. И я посылаю тебя, иди выведешь моего народа из Египта. Но Моисей побоялся, или побоялся, и сказал: кто я, Господи, чтобы вывести твоего народа из Египта? Бог говорит ему: ты пойдешь к фараону. Но кто такой фараон для Моисея? Фараон – это, во-первых, царь могущественного государства. Это царь самого большого государства в то время. Во-вторых, 2 глава, 15 стих, Исход, говорит нам о том, что сам фараон, самый могущественный царь на планете, издал указ о убийстве, аресте и убийстве, уничтожении Моисея. И теперь Бог явился Моисею и говорил ему: ты, Моисей, пойдешь именно к этому же самому фараону, который издал приказ о твоем уничтожении. Он говорит, что слушай, я убежал из страны, чтобы он меня не поймал. Теперь ты опять меня посылаешь к нему, чтобы он мог вот тут вообще без сопротивления меня арестовать или что ли? Чему я веду? Я имею в виду, что часто, когда Бог имеет поручение для тебя, оно всегда выглядит слишком большое для твоей возможности. Вы слышите меня? Бог всегда просит нас порой выполнять такие задачи, такие работы, которые физически смотря, мы не можем. Это слишком опасно для нас, слишком сильно для нас. Мы не можем просто по-человечески. Но если бы Бог сказал нам и сделать или исполнить только задачи, которые нам был по силам, тогда это был бы не Бог. Всегда Бог просит тебя сделать что-то, которое выше твоей силы. Почему Бог специально любит таким образом поступать? Потому что если ты пойдешь сам делать то, что ты мог бы делать без Бога, тогда какая разница? Любой человек мог бы сделать это, значит. Но Бог всегда просит, дает людям поручение делать то, что больше них, чтобы они потом не возгордились. Когда вот я это сделал. Чтобы они всегда сказали: да, с помощью Божией я сделал. Бог мне помог. Или Бог меня использовал. То есть мы всего лишь оружие в руки Божьей. Бог нас использовал, чтобы сделал то или иное дело. Но чему я клянусь? Я клянусь к тому, что есть обстоятельства, может быть, в вашей жизни. Есть ситуации, которые вы думаете, зачем Бог это позволил? Зачем Бог допустил, чтобы я перестал перед фараоном? Братья и сестры, иногда Бог
тебе позволит стать перед невозможной ситуацией, потому что он хочет тебя использовать. Ты говоришь, зачем я заболел раком? Это невозможная ситуация. Это тяжелая ситуация. Это выше моих сил. Выше сил врачей. Выше сил. Зачем у меня такая горе? Зачем мне выпала такая судьба? Потому что Богу нужно как-то тебя остановить, чтобы ты начал смотреть на Него. И Он хочет тебя использовать для чего-то на будущее. Моисей думал, что ему предстать перед фараоном это равносильно самоубийство. Он же, представляете, фараон его искал убить. Но постановление было. Ну, указ президентский или фараонский. И еще мне идти к этому же фараону, чтобы он побыстрее меня уничтожил, что ли. Но Бог его посылает туда, потому что Бог знает, что он его защитит. Бог знает, что он его спасет. И когда Бог его спасет, чтобы он понял, Моисей понял, что, слушай, но я никак мне самому бы не удалось спастись. Это точно не я. Вот я знаю теперь Бог со мной. Поскорее бы тебе знать, что Бог с тобой. А то тебе, может быть, придется стать перед фараоном. Иногда очень неприятно. Хотя Бог тебя спасет, но очень неприятное переживание. То есть, ну, как это вам сказать, ну, нервы, это самое, дорнет, дорогает. Но, что я говорю? Бог хотел использовать фараона. И когда он боялся, как найти фараону? Бог говорит, что будет тебе знамение. И что Бог этим хочет сказать, или хотел сказать? Бог этим просто говорил, что Бог чтит своих помазанников. Я буду с тобой. Бог чтит. Что такое помазанник Божий? Это те, которые работают для Бога. Те, которые что-то делают для Бога. Это его помазанник. Бог чтит таких людей. Пойми, если ты служишь Богу, ты что-то делаешь для Господа, Бог не играет с его детьми, тем более с его помазанниками. Он не теряет время. Он не играет. Он чтит. Тот, кто уважает и чтит Бога, Бог чтит. Библия говорит, что с лукавством, лукавым Бог поступает лукаво, по лукавству. Но с чистыми Бог поступает чисто. Те, которые чтят Бога, Бог чтит. Те, которые пренебрегают Бога, Бог пренебрегает. Бог чтит своих помазанников. Возможно, тебе приходится иногда престаться ради Бога в такие ситуации, когда ты думаешь, лучше умереть. Но слушай, если ты сможешь довериться Богу, стать с Богом, просто посчитать Бога послушанием, Бог потом тебя почтит. Он покажет тебе. Он поддержит. И Он покажет даже тем людям, которые тебя ругали, которые тебя пренебрегали, что нет, Он чтит своих помазанников. Давайте откроем 11 главу. Ту же самое. Это Исход, 3 стих. 11:3. 11:3. Я чтобы побыстрее закончить, потому что у нас свадьба перестает. И дал Господь милость народу своему в глазах египтян. Да, и Моисей был весьма велик в земле египетской, в глазах рабов фараоновых и в глазах народа. Что случилось? Вы поймите, когда Моисей пошел и послушался Господу, то есть вы знаете, что его фараон не убил? Бог чтит своих помазанников. Он не позволяет дьяволу одержать победу над своим. Бог чтит своих помазанников. Тут думал, я рискую. Слушай, все, чем тебе приходится рискнуть ради Бога, это стоит. Потому что Бог чтит своих помазанников. И Он чтит таких, Он уважает тех, которые Его уважают. И Он тебя не даст в обиду. Он тебя не оставит. Что Он сделал для Моисея? Вместо того, чтобы фараон его убил,
Ben napisano, що Бог подняє его авторитет. И Бог сделал его весьма велик. Глаза. Не просто израильтян, но в глазах даже египтян, те, которые его ненавидели, те, которые хотели его убить. Слушай, будь серьезным с Богом. Вы слушайте меня. Относись к Богу и с Богом с уважением. Если ты будешь относиться к Богу 50-50, вот так. Еле-еле. Ты получишь тот же самый результат. Будь серьезным с Богом. Почитай Бога везде. И Бог тебя почтет. Моисей боялся. Да, всегда есть страх перед порушением Божьим. Всегда есть страх, что, может быть, люди тебя не поймут, может быть, у тебя не выйдет, не получится. Но если ты просто хочешь угодить Богу, и Бог это видит в твое сердце, Бог видит, что ты делаешь его дела, Бог найдет способ, чтобы тебя почтить. Видите, Моисей даже это не ожидал. Он этого не ожидал. Он думал, ну, я сделал то, что Бог сказал, и все. Но чтобы люди, которые его раньше ненавидели, чтобы он стал перед ними авторитетом, но это выше его ожидания. Люди, которые хотели его убить, потому что он послушался Богу. Он рискнул вроде бы. Он шел вроде бы на смерть. Но Бог его защитил, и не просто защитил, и избавил. Он делал его весьма великим. Величие ждет любого человека, который готов почитать Бога, потому что Бог его почтит. Я говорю, если бы Бог сказал вам делать то, что, простые вещи, которые вы могли бы сделать, тогда это бы не был Бог. Бог любит поручить людям делать то, что больше нет. Чтобы вы могли потом сказать, да, Бог это сделал, а дать Богу славу. Допустим, возьмем нашу церковь, да? Люди думают, люди всегда не понимают, не до разум, не до, недоразумения. Да, недоразумение. Не, есть слово, которое я кажу, именно разумею. Вот, люди не разумели о нашей церкви. Люди в неразумении о нашей церкви. Они говорят, ну как это люди идут к этому негру? Ну кто? Что угодно. Но, допустим, я очень просто. А Бог-то это делает так, чтобы именно негры имеют самую большую церковь. Не только на Украине, в Советском Союзе бывшем. Почему? Потому что он сам, чтобы люди поняли, что тут он не при чем. Тут вот этот негр вообще не при чем. Потому что негр, кто бы вообще пошел к негру слушать? Только если бы он боксом занимается. Или баскетболом. Ну, кто бы вообще пошел? Да? Вроде бы, действительно, так оно и есть естественно. Но когда ты слышишь Богу, когда ты готов послушаться Господу, Бог, конечно, даст тебе то, что выше тебе делать. Я думал, ну, если я даже буду проповедником, мне угодно, только не зачем? Ненужные оскорбления и унижения. Но Бог говорит, ты слушайся или не слушайся. Да, не знаю. Слушайся, Господь. Хорошо. Тогда Господь даст тебе такой результат, который ты сам бы не мог бы делать сам, не способен бы делать. Чтобы люди могли видеть, и чтобы ты сам мог видеть, что я тут ни при чем. Никак не могу гордиться о том, что Бог делает в этой церкви. Я не смогу гордиться, потому что я тут ни при чем. Причем тут я и человек исцеленного от рака. Причем тут я и человек исцеленного от алкоголизма или от наркомании. Я только молился Богу. Я говорю, Господь, ты меня послал. Я не искал этого. Ты явился мне. И ты показал мне, чтобы я это делал. Господь, покажи людям, что я себе не самозванец. Яви свою любовь, свою благость. И вот, что Бог делает, удивляет на меня даже самого. Если кто больше всего всех удивляется тем, то, что Бог делает здесь, это я на первом месте.
Я больше в шоке, чем все вас вместе взять. Потому что я знаю, что я самый обыкновенный человек. И всегда будет так. Если Бог хочет делать работу через вас, либо в бизнесе, либо в политике, либо в просто творчестве каком-то, Он всегда даст вам возможность, только чтобы вы приняли призыв, чтобы вы согласились. Вы слушаете меня? Если вы согласитесь, Бог даст вам совершить то, что даже вас удивит. Бог всегда дает людям поручения, которые больше них, на первый взгляд. Это выше них, это больше, но если они согласятся, Бог чтит таких людей. И одним из способов, как Он чтит, это то, что Он рано или поздно сделает их великими перед их врагами. Обычно, когда Господь тебе зовет что-то делать, у тебя всегда будут много оппозиции и сопротивления и врагов. Но рано или поздно, не сегодня, а завтра, Бог даст тебе почтение и сделать тебя великим перед этими врагами. И эти враги все равно признают. Рано или поздно. Это с одной стороны. С другой стороны, Он сделает тебя великим перед народом. Люди увидят, что да, вот это с этим человеком Бог. Вот этот человек действительно добился что-то. Вот этот человек действительно успешным. Почему? Потому что ты принял вызов Бога. Ты послушался Богу. Ты посчитал Бога. Кто Бог чтит, Бог. Кто Бог чтит, Бог тоже почтет. Почтит. Аминь. Бог чтит своих помазанников. Моисей боялся. Господь, я не смогу. Это же фараон. Он убьет меня, но он ищет меня. Бог говорит, пожалуйста, служи мне. Братья и сестры, я рекомендую вам согласиться служить Богу. Чем вы можете? Своей силой, своим умом, своими деньгами, своей способностью какой-то. Бог найдет способ, чтобы почитать вас. Вы слышали, что у нас, слава Богу, Бог дал нам больше помещений, да? Может, кто не в курсе, но Бог дал нам помещение на левом берегу на 3-4 тысячи мест. И мы благодарны Богу за те, которые отдали себе на служение Богу в этом направлении. И Бог чтит своих помазанников, и Он их почтет. Но я хочу, чтобы вы все и мы все приняли участие в этом каким-то образом, как мы сможем. Не поэтому я проповедую, просто это пришло мне на ум, чтобы вы не думали, что пастор, что века, не. Это Божье дело, Бог находит способы. Но просто мне пришло на ум, что это есть как раз возможность хорошую, как мы можем, или мы сможем доказать Богу, что мы Его чтем. И Он почтит нас также. Аминь. Сейчас мы должны ехать туда. Я тоже после случая объявить, что мы переедем в левый берег, и здесь останется служение, неспокойное служение, как и есть сейчас. Служение в 10 утра, и здесь будет пастором, Бог так положил на сердце. Наташа Потапаева, которая рэп-центром занималась. Она здесь будет пастором. А 2 часа будет общее служение там во дворце. И мы еще откроем одну церковь в Минском районе, Минском-Подольском районе. Да, и тоже есть пастор там, будет пастор Сережа, который, по-моему, Сережа его зовут, который помощник, не важно, мы потом объявим. Вот. И мы начнем там, и здесь, то есть, с нашим переездом будет увеличение церкви, потому что здесь будет полный зал, и там будет полный зал. Дай Бог. Аминь. Почему Бог делает такие вещи? Бог чтит. Бог чтит людей, которые слушаются Ему. Аминь. Вы помните историю о Давиде? Кто помнит историю о Давиде? Бог нашел Давида, когда он был... Давайте откроем это местописание. Вторая книга Царств. 7 глава.
Вторая книга Царств, 7 глава, 8 по 9 стихи. 8 по 9 стихи. Вторая книга Царств, 7 глава. 8 по 9 стихи. Бог говорит, и теперь так скажи рабу моему Давиду. Так говорит Господь Саваоф, я взял тебя от стада овец, чтобы ты был вождем народа моего Израиля. И был с тобой везде, куда не ходил ты, и истребил всех врагов твоих перед лицом твоим, и сделал имя твое великим, как имя великих на земле. Вы помните, однажды Давид пошел, да? Посчитал Бога в том, что он пошел против Голиафа. Он был всего лишь пастухом. Он был всего лишь пастухом. Всего лишь пастухом. Он ухаживал за овец и корову и всякие разные стада. Бог говорит, потому что Давид посчитал Бога. Он говорил фараону, он говорил Голиафу, кто ты такой Голиаф, чтобы пренебрегать нашего Бога? Вот я пойду против тебя. Он взял Божье бремя на себя. Он пошел ради имя Бога. И вы знаете, что Бог сделал? Бог взял его из пастуха, которые ухаживали за овцами и курицами, не курицы, эти коровами и так далее. Курицы это в другой категории входит. Да. Он был пастухом. И Бог взял его от стада овец и поставил его, вы знаете кем? Вождем над народом Божьим. Как это так? Пастухом был. Но пастух. В Израиле были интеллигенция. В Израиле были одарованные люди. В Израиле были умные. Но потому что Давид, который был всего лишь пастухом, посчитал Бога тем, что он сделал Божью работу. Он пошел против Божьего врага. Вы знаете, что Бог сделал? Из пастуха он его поставил царем над его народом. Слушай, Бог чтит своих помазанников. Бог знает способы и пути. Я не знаю, почему я даже эту проповедь читаю. Я даже не знаю, почему. Я не люблю читать такие проповеди, просто чтобы не знать, почему читаю. Но я не знаю. Но Бог хочет, чтобы я это говорил кому-то. Бог хочет, чтобы ты поставил его на первом месте. Бог хочет, чтобы ты его уважал и посчитал во всем. И он знает способы и пути, как посчитал тебя. Бог чтит своих помазанников. Давид простой пастух. Но что видит пастуха? Но когда он посчитал Бога и пошел против проблемы, обстоятельства, которые вроде бы его раздавит сейчас. Голиаф был сильнее его 10 раз. Голиаф мог бы его убить и уничтожить тут же. Но, потому что он не побоялся. Он пошел ради Бога и ради имя Господне. Бог не просто его защитил и дал ему победу. Бог взял его, говорит, что ты больше не будешь пастухом. Ты теперь будешь пастором, вождем, царем над моим народом. Все то, что ты делаешь для Бога, рискуя или просто отдавая себя ради Бога, Бог не забывает. Бог не только не забывает, Он помнит. И Он тебя почтит. Дальше написано, и был с тобой везде. Бог гарантирует людям, помазанникам Его, что Он будет с ними везде. Пока ты ходишь по Божьему пути, исполняя Божьему призванию, исполняя Божьему хотению, ты либо рискуя, или не рискуя, или что-то теряешь, или что-то тратишь ради Бога, Он говорит, Он будет с собой, пока ты ходишь по Его пути. Он делает некоторые вещи, Он сделает Его великим,
Он его ходил с ним, и говорит, я был самый везде, куда ты не ходил, истребил всех врагов своих перед лицом твоим, и сделал имя твое великим, как имя великих на земле. Те, которые чтят Бога, Бог делает их великими, рано или поздно. Это стоит тому, чтобы платить любую цену, только чтобы угодить Богу. Это стоит тому, чтобы рискнуть любую вещь, только чтобы угодить Богу. Бог не забывает своих. Знаете, есть многие люди, которые ходят в эту церковь, или приходили в эту церковь, Бог их исцелил, допустим, от рака, или от какой-то проблемы. Как только что их проблемы решаются, вы знаете, что они делают? Они перестают ходить в церковь. Почему? Потому что, уже получили, что хотели. Они не были готовы рискнуть свою репутацию ради Бога. Они не были готовы рискнуть свое имя ради Бога. Они не были готовы понести любое задачу, поношение или что угодно ради Бога. А вы знаете, в конце концов, они лишаются того, что даже у них было. Но люди, которые стоят за Богом и с Богом во всех ситуациях, он говорит, он будет с ними, Бог будет с ними. Это Бог чтит людей таким образом. Бог сделает их великими. Вот он чтит тебя таким образом. И Бог сделает тебя из никто, из пастуха, сделает тебя вождем. Я знаю, в нашей церкви, допустим, Наташа, я говорю, что Наташа сейчас будет пастором здесь, да? И вы знаете, будет здесь большой зал. Наташа пила 30 лет. Она сама даже не стесняется. Говорит об этом. Она была алкоголичкой почти. Потому что она посчитала Бога. Бог его. У нас церковь в Борисполе есть. Там 700 человек, наверное. Человек в церкви. Он наркоман. Наркоман. Холоса. Вообще, жена разводилась 1000 раз, наверное. 10 раз. Но когда Бог его спас, он сейчас пастором заммэра города Бориспола. Туда ходит в эту церковь. Это кому он ходит? Наркоману бывшему. Что это значит? Бог чтит. Потому что этот наркоман, когда он пришел к Богу, он все отдал. Те, которые... Наташа, допустим, она не церемонится с Богом, она поддала все Богу. А Бог любит посчитать. Он чтит людей, которые... Из пастуха он может сделать царя. Из беженца Моисея он сделал вождем народа. Бог чтит. Не бойся никогда что-то делать для Бога. Не ограничивай даже себя в этом. Если ты почтешь Бога... Я вам покажу одно местописание, что Иисус говорит. Очень интересно. И для меня это такое запоминающее местописание. Откройте Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, да. 12 глава. Евангелие от Иоанна я заканчиваю. 12 глава. Я заканчиваю, значит, еще есть 2 местописания, конечно. Евангелие от Иоанна, 12 глава. 25-26 стихи. 25-26. 25-26. Что Иисус говорит по этому поводу? Что говорит Иисус по этому поводу? Иисус говорит, любящий душу свою, погубить ее. А ненавидящий душу свою в мире этом, сохранить ее в вечной жизни. Что, о чем речь идет? Когда вообще Иисус говорит, что кто любит свою жизнь, то теряет его, или кто не хочет отдать свою жизнь Богу, то теряет. Что Иисус имеет в виду? Иисус просто этим говорит, что эгоисты всегда теряют, в конце концов. Это эгоист говорит, только мне, только мою жизнь. Вот я живу только ради себя. Вот я живу только, своими помыслами. Им не интересно, что с другими людьми, как кому-то помочь. И Бог говорит, кто любит душу свою, вот таким образом. Вот только эгоисты всегда теряют, в конце концов. Он говорит, кто любит жизнь свою, то теряет ее. Хочешь, не хочешь. Даже если ты не потеряешь здесь на земле, ты теряешь Царство Небесное. Зачем тебе приобрести весь мир в ад? Что толку? Дальше написано, дальше что? То ненавидит душу свою в мире этом. То есть, то отдает свою жизнь ради служения людям.
To отдаю свою жизнь Богу. Чтобы Бог его использовал, чтобы благословил людей. Написано, тот сохранит на самом деле. Вроде бы ты отдаешь, да? Но на самом деле ты сохраняешь. Ты сохраняешь. И не просто в жизни вечную. Но в 26 стих говорит, кто мне служит, мне да последует. Мне да последует. И где я, там и слуга мой будет. Он говорит, кто мне служит, пускай следует за мной. Давайте будем следовать за Иисусом, да? Но мне интересно то, что следующее. Следующая фраза. Посмотрите. И кто мне служит, того почтит. Отец мой. Кто мне служит, того почтит. Отец мой. Поэтому, если вы ходите в церковь, каким-то образом найдите способ, как вы будете служить Богу. Просто найди твой личный способ, как ты можешь служить Богу. Вот, допустим, кто-то служит прославление, кто-то служит в хоре, кто-то служит из бабушки или бабушки, они молятся просто за церковь, за пастора. Кто-то служит деньгами, потому что они зарабатывают, просто финансами помогают церкви. Кто-то служит просто моляя за других людей, допустим. Кто-то служит евангелизацией, приводит людей к Богу. Кто-то служит вот это приводит таких людей беспомощным в церковь, допустим, чтобы показать им, что есть выход. Я не знаю, какие способности, что... Вот почему кто-то говорит, что есть целый список служений, которые есть, и которые можно еще придумать. Просто каким-то твоим способом найди, как посчитать Бога в твоей жизни. Это тебе гарантирует возможность посчитать Бога, что Бог тебя тут будет чтить. Вы слушаете меня, да? То есть, когда ты чтешь Богу как образ жизни, не просто как, порой попросили сделать, а как образ жизни, ты посчитаешь его, ты его ставишь выше всего твоей жизни, ты готов делать все для тебя, что он скажет. Ты этим самым открываешь его канал благословения. Ты гарантируешь, ты застраховку, короче, делаешь себе. Божью застраховку. Бог не подведет таких людей. Бог не подводит таких людей. Бог чтит людей, которые знают, как чтить его. Вы знаете, был один такой вопрос, как его зовут, Павел, по-моему, Петр задал этот вопрос от Марка. От Марка, 10 глава. Это самый интересный вопрос, который кто-то может задать. Я думаю, что он был прав, этот Петр, который задал этот вопрос. Кто-то думает, нет, мы такие духовные, нельзя вот такой вопрос задать Богу. Вот нельзя, мы такие, на Бог обидится, а то Иисус обидится. Нет, Иисус не обидится, Иисус понимает. Даже если ты не задашь Богу этот вопрос, вслух, да, все равно Бог знает, что ты задаешь ему этот вопрос внутри себя. Вот. Он все равно помнит, если человек даже знает. Так что никуда не денешься. Зачем тогда скрывать, когда он все равно знает? Надо просто быть откровенным и сказать ему, как оно есть. Короче, мне нравится этот ученик, который это сказал. От Марка 10, 28 по 30 стихи. 28 по 30 стихи написано. И начал Петр говорить ему, Иисусу, значит, вот, мы оставили все и последовали за тобою. Ну что дальше, Иисус? Ну что дальше? Мы оставили все и последовали за тобой. Иисус сказал в ответ, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или семью, или ради меня и ради Евангелия. Нет никого, кто не получил бы ныне в это время среди гонений во 100 крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, и в веке грядущем жизнь вечную, еще плюс тому. Он говорит, среди гонений. Это интересный факт, что происходит. С тех пор, как у нас гонения эти начались на нас, на нашу церковь, 2 года, мы получали такие благословения от Бога, как никогда. Допустим, гонение на нас сейчас, да, запрещал, вроде бы, с одной стороны, но с другой стороны, Бог открывает такие возможности. Когда это гонение началось на нашу церковь, нас было где-то 2500. После того, мы расселись по всему городу. Прямо сейчас, как я говорю, на Троещине собирается где-то 600 человек. Да, Нисе, собирается прямо сейчас
3 служения тоже, как у нас 2 здесь. У них 3 служения. Где-то 800 тысяч человек. На Харьковском массиве собирается тоже. В Московском районе собирается прямо параллельно. Потому что уже некуда местить. А так, наоборот, вроде запрещают, да плохо говорят. А Бог прибавляет, чтобы куда не делись. Да. Да, Бог такой, да. Потому что Он уже обещал, что если ты думаешь, что ты теряешь что-то ради Него, Он говорит, ты получишь 100 раз больше. Но среди гонения. Допустим, да, когда это гонение еще усилилось, за это полгода, да, Бог взял и, почти даром, подарил нам здание на 4 тысячи человек. Вообще это, вы слышали, рассказывали, что это вообще практически невозможно подписать такой договор. Среди гонения Бог умножает благословение. Почему? Когда ты чтишь его. Когда в прошлом году была страшная проблема, у меня с женой нет квартиры. И если честно, я не думал иметь квартиру. Я думал, я миссионер, зачем мне тут? Может, просто ради ребенок рождается, давайте. Мы молились об этом. Я не думал, я не накоплял деньги на квартиру или на машину. Я ничего не сам. Я просто проповедую. Я говорю, Бог, я тебе служу, ты уже останови. Позаботиться. Это моя проблема. Я просто помогал людям, а ты уже сделай остальное. И когда было гонение в прошлом году в декабре, в такое время, очень сильное гонение. Вообще, знаете, я отдал мой паспорт на продление, они собрали мой паспорт. Я вообще без паспорта, чтобы выдворить. Я до сих пор не видел этого паспорта. Но не просто этого, Бог, они говорят, выдворяем, собрали паспорт, а Бог дает квартиру. Какой-то парадокс, да? Что говорится? Бог любит, посчитать, Он чтит своих помазанных. Люди, которые уважают Его, которые служат Ему, Бог любит, посчитать их, но Он чтит их. Потом Бог приводит сюда прямо посла. Он покаялся, он мне дал новый паспорт. Потом Бог находит депутатов, разных людей, которые настаивают и борются, чтобы оставить пастора. Я себе сижу и молюсь за людей, молюсь за проблемы разные, а они борются, как будто это свои личные проблемы. Что Бог делает? Серьезно? Бог знает способы и пути, как посчитать людей, которые чтят Ему. Так что, братья, говорят, те, которые служат мне, Иисус говорит, те, кто служит мне, Бог, Отец мой, почтите. Он говорит, а как мы, которые оставили свой дом, свой живот, оставили, он говорит, никого, кто бы оставили, или пожертвовал бы, или терял что-то бы, или бы тратил что-то ради меня, чтобы он не получил 100 раз. Но Бог не садист, Бог благодарный Бог. Вы знаете, есть некоторые люди, которые ты помогаешь им, они тебе никогда не скажут спасибо. Они тебе скажут, ты хочешь, чтобы ты мне сделал. Один брат мне свидетельствовал здесь на сцене. И он пришел к своему другу, тоже верующему, на квартиру. Он говорит, чего у тебя нету мебели? Он говорит, Бог мне благословил квартиру. И я ему сказал, если ты хочешь, ты благослови мне квартиру, благослови мне мебель. И тот брат сказал, хорошо, я тебе отдам шкаф. Шкаф. И он принес ему шкаф. И тот брат говорит, да, кто-то тоже мне обещал, мягкий уголок. Но я ему сказал, если вы хотите меня благословить, он говорит, что тот человек говорит, возьми машину и соберешь мягкий уголок. У меня есть, я тебе дарю. А он говорит, нет, если это Бог мне благословляет, пускай Бог сам найдет машину и соберет, и привезет меня прямо домой. Представляете, как люди, есть такие, он даже не сказал спасибо. Он ждет, чтобы тот человек нашел еще и грузовик и привез к нему домой. Вот. Он даже не сказал спасибо, он просто... И тот приезжает к нему опять. И говорит, у тебя до сих пор нет этого мягкого угла? Он говорит, нет, потому что тот не привоз. Есть такие люди постоянно. Но Бог, Он не такой. Если ты даешь Богу маленькое, что-то, Бог уважает твои действия. Бог уважает, Бог есть благодарный Бог. Он не есть такой неблагодарный. Как называются такие неблагодарные люди? Как это? Так и называется, да?
Я думал, какое-то строгое слово должно быть. Но Бог, Он не такой, как некоторые люди, которые вот так поступают. Бог, Он благодарный Бог. Да, Он не просто потребитель. Он тебе, что-то получает от тебя, Он говорит, что 100 раз получишь. Не только в этом веке, но даже в будущем, и тебе достанется. Разве это не прекрасно? Давайте склоним нашу голову и скажем: Господь, я хочу посчитать Тебя. Я знаю, Ты чтишь своих помазанников. Я в своей жизни буду чтить Тебя. Буду посчитать Тебя, Господь, во всем. Я хочу Тебя уважать, посчитать за то, кто Ты есть для меня. Я хочу Тебя делать, что хочешь. Служить Тебе всем, чем я смогу. Давайте отдать вообще себе в руки Божьи. Господь, я отдаю себе в Твои руки. Я даю свою жизнь Тебе. Я даю моих детей, мою семью. Все, что Ты мне дал. Все, чем Ты благословил меня. Я хочу этим Тебя посчитать. Все, что Ты мне скажешь делать, я хочу этим Тебя посчитать. Господь, я отдаю свою жизнь. Я отдаю Тебе. И я готов, как Моисей, делать все, что Ты мне скажешь. Я хочу посчитать Тебе своей жизни, своим действием, своей энергией, своей силой, своими финансами, своей, я не знаю, что. Но все, чем у меня есть, я готов, я люблю Твоим талантом, хочу посчитать Тебя, Господь. А Бог, Он не есть неблагодарный ребенок, отец. Он выражает свою благодарность. Он говорит: кто чтит меня, кто служит меня, того почтит Отец Бог Небесный. Бог знает, как почтить вас. Он знает и найдет способы. Он взял Моисея из беженца, сделал его вождем народа. Он взял этого Давида из пастуха, сделал его царем. Потому что те его почитали. Он взял Есфира из служанки раба, чтобы она стала королевой. Бог знает, как почтить людей, которые чтят Его. Господь, мы отдаем себе Твои руки. Ты чтишь своих помазанников. Ты чтишь тех, которые служат Тебе. Мы отдаем себе Тебе на служение, на алтарь. Куда Ты нам скажешь, идти мы идем. Что Ты нам скажешь, мы сделаем. Дай нам возможность, Божьи возможности, возвысить Твое имя перед язычниками, перед неверующими. Почитать Тебе, уважать Тебе, рассказать людям о Тебе. Помоги нам это сделать. И мы знаем, что Ты исполнишь свое обещание. Ты почтишь нас. Мы благодарим Тебя за это, Господь. И, Господь, я молюсь за всех нашей церкви, которые чтили Тебя каким-то способом. Я молюсь за тех, которые служат Тебя в этой церкви. Своей силой, своим знанием, своей энергией, своими деньгами. Я представляю и перед Твоим престолом. Господь, сегодня и этот месяц есть месяц благодарения. Я уже благодарю Тебя уже заранее. За те чудеса и милости, которые Ты проявишь над их жизнью. Спасибо, Отец. Во имя Иисуса Христа. Аминь.